Когда я первый раз тебя увидела, подумала, что ты очень грубый, а ты такой нежный. Что, разве может быть с тобой другим? И новости последних минут. В Подмосковье сегодня был убит известный медиамагнат Константин Сомов. Неизвестный убийца зарезал его в собственном доме. В последнее время в адрес Сомова поступали многочисленные угрозы. Многие это связывали с новым патриотическим проектом бизнесмена «Домом приемов», открытие которого должно было состояться в ближайшее время. А теперь переходим к экономическим новостям. На международной арене обострение.